Всех приветствую. Сегодня у нас, можно сказать, такой важный день. Первое видео, которое я буду снимать. Да, то есть ролик, то есть были лайвы, еще что-то, но вот не было такого видео смонтированного. Это вот первый опыт. Сразу прошу, не судите строго. Буду рад, если вы мне дадите какие-то советы. И, конечно, любым комментариям буду рад. Сегодня первый наш выпуск посвящен тому, что мы сейчас находимся на Северном вокзале, и мы едем на Куршскую косу, конкретно на Танцующий лес. Мы туда попадем сначала на электричке, потом мы пересядем на другой транспорт и уже в Зеленоградский пересядем, и там уже попадем. Почему выбрали именно такой вид транспорта? Хотел, честно, на железном друге своем поехать, но понимаю, что надо вам показать, то есть не просто съездить, а показать вам, какой лучший способ. Есть, конечно, вариант еще, что можно на автобусе поехать, но это более длительно, и мне кажется, все-таки более удобно на электричке. Как я понимаю, наверное, еще это будет и дешевле. Ну что сказать, занятие такси было поехать на электричке, присесть так не удалось, как и многим другим, так что автобус. Ну что, вот мы и в танцующем лесу, пока он еще не очень танцует, думаю, все еще впереди. Все показывает, что так. В общем, нашел я автобус. Стоил он мне 50 рублей, вышло мне 110 рублей, 596 автобус. Ну, сказали, что там еще есть несколько маршрутов до Морского. Надо было дойти до остановки, то есть, в принципе, у людей можно было спросить. Спросил у людей, дошел. Ну вот сейчас мы направляемся, как показывает моя карта, Танцующий лес там. Идем. Ну что, друзья мои, мы куда-то пришли, везде написано, что это танцующий лес. Как видите, он еще пока не особо танцует, но я вам хочу показать сейчас одну вещь. Уже она радует, да? Да. Здорово. Реально здорово. Тишина. Покой. Сосны. Зелень. Февраль. Мне уже все нравится. Кстати, хотел рассказать вам, не только показать. Этот лес это искусственный лес. То есть его
высадили, не поверите, 50 лет назад. Вот это все высадили 50 лет назад. Вот еще раз показываю, смотрите, можно вот тут вот посидеть, отдохнуть. Если кто-то взял с собой термос, еще что-то. Да? Хотелось бы особенно остановиться на одном дереве. Так, давайте мы его снимем отсюда, чтобы нам солнышко не мешало. Вот вы видите, да, там дерево, оно образует кольцо. В свое время, не знаю, откуда эта легенда пошла и насколько она правдива, неправдива, но считалось, если женщина пролезет через него, то все ее мечты сбудутся. Ну, вы сами понимаете, что женщин было очень много желающих решить все свои вопросы. Так что дерево могли потерять. Видите, оно почти засохло. Ну что, ребята, если подытоживать, скажу вам так. В принципе, обычное место. Да, приятное, хорошее, спокойное, хорошо дышится. Мы еще с вами попали в очень хорошую погоду. Но я бы не сказал, что оно уникальное. Я бы его рассматривал именно как одно из точек, куда можно приехать. Взял бы обязательно сюда какой-нибудь термосочек. Взял бы сюда что-нибудь покушать с собой. То есть остановился бы, посидел, послушал эту тишину. Да, тут хорошо. Ну как в любом сосновом бору хорошо. Да, есть какая-то вот такая вот таинственность, да, скажем. Непонятно, почему это все происходит. Это интересно, но еще раз повторюсь, только ради этого ехать сюда. Даже если ты живешь как-нибудь. Из этого я скажу так. Если вы хотите посетить таинственный лес, танцующий лес, простите, вам лучше всего собраться компанией, снять машину, либо желательно, чтобы у кого-то была машина, и поехать и сделать одним из пунктов это танцующий лес. Да, это будет пунктик. Вы здесь были, вы сюда приезжали, безусловно. Тут хорошее место, здесь можно остановиться, тем более путь сюда был не такой уж близкий. Дальше, если вы на Косуще поедете, будет еще больше интересного. И если у нас будет такая нужда и интерес, мы обязательно съездим и покажем. Пока что могу вам сказать о том, что я не сожалею, что я сюда приехал. Это было интересно, я давно это хотел. Я рад. Мне спокойно, мне хорошо. По деньгам я, доехав сюда, потратил 165 рублей. 55 рублей потратил на электричку и 110 рублей потратил на автобус. Ну и обратный путь. То есть, приехав сюда, отсюда будет мне где-то около 300 рублей. Ну, деньги небольшие, согласен. Так что я доволен. Мой воскресный день удался. Отдельно хочу сказать большое спасибо Борису, который меня сюда отправил. Это было интересное приключение. Ждем других.